может, я не в школу, может, я с тобой. Я говорю, нет, сыночка, давай пока учись. Папа сказал, что мы тут нужны. И учеба тоже нужна. Этот президент нам точно не годится. А, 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 там мы уже виднее, конечно, решать. Кому мы с тобой будет решать? Я так считаю, что мы должны выступить за ту чтобы выступить, выпустили Юлю, и она бы стала нашей красавой. с уважением относимся участников акций в поддержку и реинтеграции. Однако видим, как деструктивное и безответственное действие оппозиционных сил приводит к тому, что мирные митинги привлекают провокационный, насильственный характер. И призываем оппозиционных лидеров к массовым беспорядкам и силам захвата власти ставить под угрозу судьбу 45 миллионов граждан нашей страны. То, что сегодня конечно, происходит, происходит здесь, у нас в Украине, конечно, это фактически по Я считаю, как депутат Верховного Совета, нам нужно обязательно вместе с вами подписать решение и выйти всем нам. Именно провести мероприятие, которое будет находиться в Киеве, все депутаты районного совета, областного совета, городского совета и показать свою позицию. Те руководители, тех не бог, Кричко, Яценюк, которые призывают сегодня к перевороту, которые захватили сегодня КМДА, я считаю это преступлением. И они должны быть наказаны. Они подняли ту молодежь, которая не соображает абсолютно ничего. Они видят только цвет. Они видят картинку всего-навсего. А в этой картинке пустота. И сегодня эту молодежь не повели куда. Повели сегодня на власть, на танки, на конституцию, на президента. Этого не должно быть. Теперь такую же провокацию. Устроим фашисты украинские. На Майдане. И начали сами себя защищать обвиняют во всем. И когда говорят, что там э, да, определенные статуры, люди участвовали, то вы меня извините, в принципе, вообще крепкие ребята. И где у нас нет э, крепких ребят? В Западном, Южном крае, в Южной Украине, в Восток, где угодно есть. И когда вот такой мордоворот бежит и кричит, это подстава из партии регионов, вы мне извините, он не похож на щедушного интеллигента в очках. Когда сегодня на Майдане собирается горстка людей и говорит о том, что они представляют интересы всей Украины, то я считаю, что это не есть демократия, это называется по-другому совершенно. Это есть узурпация власти, это есть государственное преступление.